Golden Horse – честный автосервис, которому доверяют владельцы любого автомобиля. Кузовной ремонт – это про внимание к деталям. Мы подготавливаем элементы под покраску с ювелирной точностью. Зачистка, шлифовка, финишная обработка – все для идеального результата. Работаем с любыми дефектами. Восстанавливаем, обновляем, придаем заводской блеск. Мы не просто ремонтируем, мы восстанавливаем эстетический вид. Golden Horse – там, где техника встречается с ремеслом.